чистому полю. Что с тобой возьмем, что оставим навек? В нашу душу вошла необъятность России, тихий шепот ручья, поздний мартовский снег и доверчивый глаз бесконечное синий, запах старых могил, шум дождя в поздний час, дым лесного костра, где-то сердце согреют, мы уходим навек. Может, вспомнят и нас, не врагов и не варваров, просто евреев. Они вспомнят, ну что ж, уйдем без следа. Это только этап продолжения исхода. В наших душах живет, нас ведет, как звезда. Это вечное, гордое слово «Свобода». Предыдущий поэт затронул тему России, и я воспользуюсь его вступлением в эту тему и попробую ее продолжить. Где ты, блоковская Россия, серой пылью пустых дорог, деревенек, кресты косые, заунывные песни дрог, ветровой по полям унылым, пожелтевшей травы закат. По твоим, по просторам стылым, то кульба, то конвойных мат. Все ушло, все кануло в лету. Только нам ли жалеть о том, бродит ветер по белу свету, носит песню из дома в дом. В ней другие радости и горе, в ней все та же к тебе любовь. Те же в рваных багрянцах зори зажигают тревогой кровь. Скифы, скифы, призывное ржание кобыл, месяц рыжий тихо в туман уплыл, догорело в кострах серым пеплом заря. Стылой осени прах на курганах завял. Скифы, скифы, оружие чеканная медь, позабытые мифы про скорую смерть. По пологим курганам плывут ковыли, позабылись раны ваших стрел, ковали. Скифы, скифы, потомки в могилах лежат. Тихо, тихо цветы под ветрами дрожат. Проржавевшие пушки грозятся с холмов. Вы не продали души, не склонили голов. Скифы, скифы, не умерли в песнях пока. Развеселые рифмы про лихие века. Здесь дано вам родиться и здесь умереть. А живым не годится ваших песен не петь. Я не буду с него сбиваться, я продолжу в этом же духе. Что же вам остается? Когда умирает заря. Остается надежда, что новые будут рассветы и бессонная ночь, чтобы письма любимые писать, и друзья, и враги, и вы сами на этой земле. Что же вам остается, когда умирает любовь? Серый пепел в душе, черный уголь сгоревшего чуда, и зола вместо трав, и холодные зимние стужи, и нависшие тучи, как серый пожарище дым. Что же вам остается, когда человек умирает? Остаются леса, что сажало на этой земле, и высокие травы, которыми он любовался, и высокое небо, которое было над ним. Что же вам остается, когда умирает надежда? Счастье венчик, тот, что не венец, тот, что не веник, а венец. Я трепещу почти как птенчик, разлуки чувствуя конец. Я спою песенки моего друга, который живет в России, Сергея Пальцера. Песенка на стихи Багрицкого. Вы, мой друг, бегут так быстро годы, жизнью не на
приходит срок, пора, пора уже в лицо нам дует воспоминаний слабый ветерок. Пора, пора уже в лицо нам дует воспоминаний слабый ветерок. Ему сосновой струганой постели припомним мы в предсмертной тишине веселые помойки и дуэли, любовные прогулки при луне. Веселые побойки и дуэли, любовные прогулки при луне. И он это полностью заслужил, потому что вот не представляю, как открыть журнал «Флорида» и не увидеть там ваших стихов или вашего фото. А вообще, гласит молва, он профессиональный военный. Вот так никак не могу понять, как такое глубокое лирическое начало
Миша, может сразу сочетаться с Аль-2. Извините, может, я вас обижаю чем-то, но мне кажется, что это вот ваши стихи. Если бы я не знала, что вы профессиональный военный, у меня есть к военству, к воинству некоторые отношения, я бы никогда не поверила. Я знаю, что вопросы задают после выступления. Я вам хочу... Мне заканчивать? Нет. Спасибо. Ну, во-первых, недавно тут мадам пошалила, в смысле в шале выступала, а я покосынил. А покосынил я потому, что недавно мы пропутешествовали с женой на Гавайи. И вот по дороге туда и обратно у меня родилось парочка стихотворений, которые я позволю сейчас прочитать. Меня слышно? Слышно. Первое стихотворение, то ли лирическое, то ли печальное, то ли памятное, 7 декабря Соединенные Штаты отмечают день начала для них Второй мировой войны. В этот день японцы атаковали Перл-Харбор и практически утопили большую часть флота США. В том числе погиб крейсер, простите, линкор «Аризона», который утонул в Перл-Харборе. Сейчас на этом месте мемориал организован. Линкор, единственный из кораблей, не подняли со дна, он лежит на дне, а так как там мелководье, то верхняя его часть возвышается над водой. Над линкором построен мост. Он ведет никуда и ниоткуда. К нему на катере подвозят экскурсантов, и они бредут по этому мосту и видят под собой утонувший корабль. Я стою над Аризоной. Построен мост над Аризоной, над кораблем, а он на дне. Лежит громадой многотонной, безмолвный памятник войне. Еще мазут течет по жилам, всплывает радужный букет, сочатся капли, что-то живо. Он просто в коме много лет. Торчат надстройки над водою, стальной ржавеющий скелет. Еще не сдался старый воин, но жизни нет и смерти нет. Остатки бывшего линкора, большой безжизненный атлет, свидетель славы и позора, предвестник горя и побед. Он помнит огненные гривы и самолетов круговерть, и дым, и стоны, и разрывы, и с неба смерть, повсюду смерть. А нынче тихо и спокойно хранитель правды и легенд, как память о прошедших войнах. Он необычный монумент. Построен мост на белых сваях, и не ведет он никуда. Часть Аризоны на Гавайях, лежит линкор, над ним вода. Спасибо. Теперь немножко повеселее. О круизе. Подражание Андрею Вознесенскому.
Вокруг стихия, волна и ветер, пишу стихия про все на свете. Плывем круизом, идем тараном, бросаем вызов мы океану. Хоть он и тихий, но все же бурный, качает лихо, но нам не дурно. Во всех буфетах жратвы от пуза, едим мы дыни, едим арбузы. А если тонем, на этот случай, как это делать, нас долго учат. Собрали к шлюпкам всех поголовно и объявили аврал условно. Едим мы стейки, едим мы утки, без перерыва жуем все сутки, и раздобрели мы безобразно, хоть накупили экскурсий разных, и на каньоны, и на вулканы, и в поселение с названием странным. А по дороге такие виды, но мы туристы, хоть инвалиды. Аборигены кайфуют в пляске и на Гавайях, и на Аляске. Американцы глядят на шоу, и хорошо нам, и хорошо им. Паризиец палит из лука, полинезийка трясет грузями. Совсем недавно здесь съели кука, теперь, быть может, придут за нами. Пей сколько хочешь, и нету нормы. 3 дня в круизе все ходят в формал. Полночи в барах сидят гуляки, в день капитана натянут фраки. В салоне дама поет романсы, оркестрик струнный играет брамса. Альт из Одессы, скрипач из Раши, сыгрались классно, повсюду наши. Кидаем деньги в машины-слоты и ждем везения, как идиоты. Берем кредиты и спробуй шансы. В конце круиза сведут балансы. Все, что купили по дальним странам, распределили по чемоданам, пораспихали, где только можно. Прошли охрану, пришли таможню. И вот мы дома. И вроде живы. А турагентство вновь шлет призывы. Чуть отдышались, и, как ни странно, вновь что-то ищем и строим планы. Спасибо. За Штейна Зиновия. Сколь он не обещал, русским так и не стал. Все же доверие было, же доверие. Николай Задорожный из Киева западал на Гейдара Алиева. Он хватался всегда за звезду соцтруда и утаскивал трахать в пустые его. Извиняюсь. Вот. Да. Иванова эстета из Тулы на экзотику с детства тянула. Съев шпинат на обед, он бежал в туалет, добиваясь зеленого стула. Вот и самый последний, который вот недавно был написан. Для дантиста из Алма-Аты партизан был пределом мечты. Пациентам урод он влезал прямо в рот и взрывал все зубные мосты. Песня на стихи израильского поэта Фредди Зорина называется «Музыкант». Его кисти, как птицы, взлетали над гребнями клавиши. Стали звуки в заполненном зале династией правящей, покоряющей сердце, но духу свободу дарующей. Верно подданной музыке, звук неизменно чарующей. Был на стыке начал, где земное слилось и небесное. Рамку он в горизонт превращал и манил в неизвестное. То ввергая в печаль, то напротив, несказанно радуя,
умолкает рояль, не овации служат наградой. Ту взрывную волну вызывает талант, чтоб откланяться счастлив тем музыкам, что мелодия в людях останется. Так же солнце сонатой колосья в полях наливаются, но и после заката в них тема ее продолжается. Его кисти, как птицы, взлетали над гребнями клавишей, стали звуки в заполненном зале династии правящей, покоряющей сердце, но духу свободу дарующей. Верноподданный музыки, слух неизменно чарующий. И, друзья, Михаил Эстис, наш очень известный, наш любимый поэт, исполнитель, одессит. Поэтому юмор у него в крови, течет по жилам точно так же, как мазут течет по жилам вот этого линкора, лежащего на дне. Цитирую, конечно. С удовольствием предоставляю микрофон и слово Мише. Спасибо, Раиса, спасибо. Кстати, насчет линкора я хотел добавить, что в этом в 20 веке было много катастроф на море. Так вот, говорят, что самая большая ошибка 20 века была то, что утонул «Титаник», а не «Аврора». Это насчет Аризоны. А сегодня много стихов читали все, ну, достаточно серьезные стихи. Ну, вот, кроме Гороховского и немножко вот Мерсон, которые веселые прочли. Но не было одной темы сегодня, и я постараюсь восполнить эту тему. Не было стихов о любви. А какая же поэзия без стихов о любви? Ну вот я попробую восполнить этот пробел и прочту вам несколько стихов о любви. Попутный ветер. Не рождены мы во дворцах, не ели суп из черепах и не катались в золотой карете, но твердо верим в чудеса и не спускаем паруса и снова ловим в них попутный ветер. Минута важная грядет, удача нас не подведет, за верность к нам придет вознаграждение, и мы получим от судьбы, как 100 дукатовой с казны, источник для любви и вдохновения. Пусть крутится фортуны колесо, и жизнь прошла уже наполовину. Вы любите, чтоб ветер дул в лицо, а я люблю, когда мне ветер в спину. И если вдруг не повезло, то обстоятельствам назло, мы будем исправлять свою ошибку, мы будем ждать, как рыбаки у края жизненной реки, когда поймаем золотую рыбку. И пусть уже за 50, пусть пессимисты говорят, что время нам пришло угомониться, но верен глаз, тверда рука, и мы взмываем в облака, и нам покой, как прежде, только снится. Пусть крутится фортуны колесо, и жизнь прошла уже наполовину. Вы любите, чтоб ветер дул в лицо, а я люблю, когда мне ветер в спину. Замок над землей. Ты живешь в закрытой маске на высоком этаже. Не найти, не протоптать к тебе дорожку. Вдруг случилось все как в сказке, и в зашторенной душе приоткрылось для меня одно окошко. Мир открытий так недолог, но я понял все уже, ощутил, как пробежала дрожь по коже. Я нашел, как самородок в приоткрывшейся душе, клад, который даже золото дороже. Зацелую, заласкаю, залюблю, закружу тебя до головокружения, в легком замке над землею поселю, нарушая все законы притяжения. Я искал тебя повсюду, я искал тебя везде, бесконечных лет промчалась вереница, и пришлось свершиться чуду, и пришлось упасть везде, и желанию суждено было свершиться. У меня есть в жизни радость, у меня есть в жизни ты,
Я нашел тебя не больше и не меньше. Я иду с тобой рядом, я даю тебе цветы, самой нежной, самой ласковой из женщин. Зацелую, заласкаю, залюблю, закружу тебя до головокружения, в легком замке над землей поселю, нарушая все законы притяжения. И еще одно стихотворение на эту же тему. Приходи. Наполнен воздух свежестью, трава блестит росой, а я с глубокой нежностью свидания жду с тобой. Имей хоть каплю жалости, сгораю без огня. Не исчезай, пожалуйста, надолго от меня. Часы бесцельно тянутся, а день как будто год. Я жду тебя, как пьяница, минуты выпить ждет. А мне бы с тобой встретиться, и вся печаль пройдет, и, как всегда, завертится любви круговорот, закрутится, завертится, как шарик голубой, и мне не будет вериться, что снова ты со мной, и будешь ты желанная на целый мир одна, и захмелею пьяная от безводки и вина, и станет жизнь мгновением, нарушив строгий ход, мы потеряем время неестественный отсчет. Уж если мед, так ложкою, нам надо поспешить, должны успеть за прошлое с тобой мы отлюбить. За прошлое, за ложное, без нежных сладких слов, за время осторожное, без песен и цветов, вертелась жизнь мельница, цена ей медный грош. Но сразу мир изменится, как только ты войдешь. Войдешь, и ярким заревом окрасится земля, и мы начнем все заново отсчитывать с нуля. Войдешь светло и весело, прильнешь к моей груди. Я жду тебя, как миссию. Ты слышишь? Приходи. Содружество, так сказать. Мы познакомились на концерте в библиотеке у Фаины, а потом мы с Машей решили проявить инициативу и пригласить вот наших уважаемых бардов в гости, и был такой первый творческий митинг. Ну, и мы приурочили это к открытию нашей новой кухни, которую мы сделали. На самом деле, это был просто повод. Мы хотели собрать интересных творческих людей. Вот эту штучку я назвал приглашение. Оно имеет отношение к духу сегодняшнего вечера. По новой кухне мы снуем вдвоем. Заполнено пространство до отказа. Куда определим вот эту вазу? Нигде нет места. Может, разобьем? Неужто нужен нам шестой салатник? Тарелка, на которой медный всадник? Не так уж и вместителен наш дом, но океан синеет за окном. Куда повесим Эшера гравюры? Остался туалет и коридор. А барабан, свирель с чилийских гор? Там, в кабинете, слева от бандуры. А клавиши куда бы нам запулять? Меж стеллажами в дисками, в гостиной. А статуэтки будут где стоять? Конечно, в спальне, под большой картиной. Как предвкушаем мы минуту ту, когда последний чайничек на месте. Процесс закончен, мы вздыхаем вместе. И снова ощущаем пустоту. У нас все есть, и мы в раю живем. Богатые вещами новоселы. Красив наш мир, но мы осознаем, что не хватает в нем друзей веселых. Пожалуйте на ужин, господа, поэты, музыканты, балагуры. Поверьте, ваши стройные фигуры испортит вряд ли вкусная еда. С собой несите песни и романсы, стихи и прозу, анекдоты, мансы. Застолье плавно перейдет в концерт. Но не волнуйтесь, будет и десерт. Хорошо, я себе позволю чуть-чуть перейти за рамки, поскольку имею такую привилегию. Значит, у нас сегодня тут были разговоры по поводу барда Олега Митяева. Кто-то его любит, кто-то его не любит. Я его лично очень люблю. И считаю его бардом очень хорошим. Я лично не все одинаково, но во всяком случае те песни, которые мы хотим петь, его, они нам очень нравятся. Хоть дорога, как стиральная доска,
И качает грузовик нашей трясет, из груди никак не выскочит тоска, и обиды по щекам не потечет. Скоро станет на полях темным темно, можно будет огоньки пересчитать, тем, что воткнуты, как свечки в горизонт, словно в церкви, чтоб кого-то отпевать. 12 писем под полой, мое сокровище, я этой памяти хозяин и слуга. 12 месяцев читаю, чего еще, когда хандра, привычные долга. Слава Богу, что хоть было и вот так, на листочке синей пастой запеклось, что возможно на заснеженных верстах сочинять, что в самом деле не сбылось, здесь закатным серпантином осыпать, добавлять лиловых сумерек на снег до тех пор, пока не стану засыпать, продолжая вспоминать тебя во сне. И ты возникнешь, как ночной звонок межгорода. Я помню свет, когда ты в дом вошла, и я уснул до головы облитым золотом, да позолота вся со временем сошла. Вот и еду, и печаль невелика, что глаза мои слезятся на ветру, только дату на борту грузовика я схватить смерть никак не разберу, то ли год, когда вернусь издалека, то ли место, что встречи наградит, то ли день, когда глубокая река бесконечную дорогу преградит. 12 писем под полой, мое сокровище, я этой памяти хозяин и слуга. 12 месяцев читаю, а чего еще, когда хандра, привычные долга. Сейчас чуть-чуть кое-что сокращаем, а потом дальше посмотрим. Эту песню, я думаю, знают все. Пожалуйста, кто хочет. Но она не запета. Но она не запета, тем не менее. Самое интересное, что сегодня было 3 или 4 песни уже под названием «Музыкант». Это еще одна. «Музыкант» играл на скрипке, была так уже. Посвящается Шварцу. Я по небу лечу.
в точи будь недолго, пальцы злых смычок костер. Музыкант зарудивший из души моей костер. А душа уже точена, ежели обожжена. Справедливее, милосерднее и праведнее она. Летом на Одесском или на любом другом южном пляже, на нашей бывшей родине. Южная песня. Если правильно обращаться с солнцем, получится оголтелый загар, вызывающий щелканье взгляд и губ кусания. А в загаре, в загадочных шортах и майке можно шествовать на базар, утоляя там абрикоса и персикоманию. Если вовремя окунуться в море, получится фатальный эффект, нечто среднее между нирваной, ванной и капельницей. В этом плыть, но при этом помним, что нельзя опоздать на обед с обольстительницей, правительницей, предательницей. Где под шелец тончайшего платья, лишь подчеркивающего общий дизайн, обонять, лицезреть, но в пределах культурной видимости. И безумствовать в красноречии, и разгадывать тайну там, и все более терпнуть и вязнуть гормонозависимостью. Кто-то в том ощутит апогей, кто-то может в ночных комарках или просто в гулянии проулками юга влюбленного. Но по мне апогей — это сладкие фрукты, купленные в предыдущих строках, к настоящему немного доспевшие и охлажденные. Пока дотлеет сигарета, весь мир, наполненный тобой, сгорит. Но эта вспышка света навек разрушит мой покой. Дрожащим пальцем в мятой пачке не отыскать бесстрастных фраз. Ночной амур по красной точке прицел наводит, щури глаз. Он бьет под сердце без ошибки, туда, где ночи напролет горит, сверкает и поет огонь в крови танцором зыбким. Звон тетивы на луке гибком, глаза холодные, как лед. Смирись, при зрительной улыбке не изменить стрелы полет. Пригласить на сцену нашу гостью Инну Затисалас. Поскольку меня сегодня породнили с Юрочкой, то я в качестве извинения прочту стихотворение, которое я написала моей любимой подруге Беле. Я помню имя Изабелла. Я помню имя Изабеллы. Вином французских королев отравлен паж, подавлен гнев, и долго будет мальчик белый пугать в покоях старых дев и флейты медленный напев
звать к поцелую неумелым. Седая фрейлина присела, вам колют плечи кружева, ее высочество права. Высокий ворот, жемчуг слева, боюсь сказать, идет молва, убит барон. Он дрался смело, его последние слова: не улыбайтесь, Изабелла, я помню имя Изабелла. Звук отъезжающих карет и ледяной улыбки свет, тоска не тяжелее тела. Дрожит возница Арабелла, зажав заветный амулет. Сегодня призрачный обед дают ночная королева. Я помню имя Изабелла. Иванова, я не знаю. Я очень люблю ее стихи. Вот, и очень завидую Юлию, которого вторая жена оказалась. После двух мы просто сбились со счета и перестали считать. Я написал стихотворение «Восхищение» от ее поэзии, написал стихотворение «Плач мужа поэтессы». Я всегда сочувствовал ей мужу. Сейчас я переделаю одно слово, а что действительно хулиганский получается. Друзья, я с давних лет болею за Дантеса. Поверьте, хуже нет быть мужем поэтессы. Не жизнь, сплошной атас. Да тут любой застонет. Я муза, муж, пегас. И все в одном флаконе. Ты ждешь, как идиот, ее в постели голым. Она, зараза, жжет сердца людей глаголом. А ляжет, так всю ночь к объятиям ищет рифму. И вмиг проводит прочь, коль выбьешься из ритма. А с ритмом просто жуть. Вдруг посредине трака прислушается чуть и скажет: амфибрахи. Дом на себе тащу, сам глажу и стираю, двух дочерей рощу, Ахмату и Цветаю. А коль кого пошлю, так уж высоким штилем и средним уязвлю не пальцем, а дактилем. Но не ропщу я на такую долю мужа. Вот у Витька жена сопрано, это хуже. Ну тогда последний уже можно? Вот. Тогда в серьезное что-нибудь. Нет. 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 Ну небольшое, серьезное. Хулиганское. Про Дороти. Жила на городе девчонка по имени Дороти. И любила она неистово садовника Паркинса Кристофа. И висла ему на вороте. И Кристоф любил Дороти, дарил ей цветы и клубнику. Однажды несчастную Лику, любившую пламенно Кристофа, спасли водолазы у пристани. К концу того самого дня спасли водолазы меня. И в солнце закатном, купаясь как в золоте, сказала мне дрогнувшим голосом Дороти: быть может, одна только я виновата. Тебя я любила всего лишь как брата. Теперь же любовь моя стала иною. Я буду тебе самой верной женой. А Кристоф назвал своей суженной Лику, добавила Дороти как-то без лика. Мы шли по аллее, усыпанной листьями. Ты знаешь, я просто рыбачил у пристани. Потом подскользнулся на кромке причальной и в море упал совершенно случайно. Тебя подтвердят это Джеки Малышка и Джон на балдашник соседских парнишка. Ты просто ошиблась, смешная девчонка. Тебя я люблю, как родную сестренку. О браке мне думать пока рановато. Дозволь мне любить тебя просто, как брату. В глаза посмотрела мне Дороти пристально и бросилась прочь в направлении пристани. Тем самым испортив концовку рассказа, ее не сумели спасти. А у моих друзей ни старых адресов, ни прежних голосов, ни старых телефонов. Они теперь ушли в безбрежье корпусов, замкнувших старый центр в кольцо микрорайонов. И
я сижу опять в гостиной на тахте, не как в былые дни на кухнях коммунальных. Я, конечно, рад житейской высоте, но радость не полна в сравнениях печальных. Здесь старые дома не рушат, потрошат, меняют изнутри, удобством начиняя. Посмотришь тот же дом, классический фасад, но внутрь загляни, там жизнь совсем иная. Вот так же и с людьми, друзьями юных лет, почти без перемен. Их лица дорогие, но внутрь загляни, простым былого след. Другие люди там, пусть лучше, но другие. Но сам-то на себя, приятель, посмотри, и собственную суть измерь суровым оком. Так жизнь твою трясло, что сам-то изнутри от прежнего себя. Ты так теперь далеко, и дай любовь всегда, и людям, и домам, меняясь изнутри, храните былую внешность, чтобы ветер перемен хранил, а не ломал начальную любовь и доброту, и нежность. Я свою песенку Володи Турьянского на стихи Стругацких братьев из их книжки «Страна вокруг ночи». Ты слышишь печальный напев капистана? Не слышишь, ну что ж, не беда. Уходят из гавани дети тумана, вернуться не скоро, когда. Ты слышишь, как чайка и стонет, и плачет свинцовый зыб бороздя. Скрываются строгие черные мачты за серой завесой дождя. Штормовые часы у штурвала, прибой у неведомых скал. И бешеный рокот девятого вала, и рипа голодный оскал. И южные ночи, и влажные сети, и шелест сухих парусов, и ласковый, теплый, целующий ветер далеких прибрежных лесов. Их ждут берега четырех океанов, там плещет чужая вода. Уходят из гавани дети тумана, вернутся не скоро, когда. В предутренний ветер, в ненастное море, где белая пена бурлит, спокойные люди в ненастные зори уводят свои корабли. Вначале небольшое стихотворение «Быть сильным». Меня учил один большой знаток, чтоб сильным быть,
не должен ты бояться бить бабу в глаз, мужчину между ног и, уходя, назад не возвращаться. Но сильным стать я все-таки не смог. В лицо не бил, что, в общем, и понятно. Других не мог ударить между ног, поскольку знал, что это неприятно. И всех жалел, и всем был очень рад. Не добивался почести и славы, и уходил, и приходил назад. И не жалею, что родился слабым. А тот артист, что мне давал урок, заметно сник. Жена нашла моложе, и, уходя, лягнула между ног, и он детей уже иметь не сможет. Посвящение. Ну, я хочу два слова сказать об организаторах нашего вечера. Машенька, Юджин, это вам. Во-первых, спасибо. Вы чудесно организовали вечер. И вот видите, много счастливых глаз вокруг вас. Спасибо вам за это. Я думаю, что это будет продолжаться в той или иной форме. Ну вот вы такое хорошее начало сделали. Я с Юджином даже говорить не хочу, поскольку все, наверное, знают, что я его знаю еще от рождения. В проекте. Да, в проекте. Он был еще в проекте, я его уже знал. Вот с Машенькой, естественно, я познакомился, когда они поженились. Чудесная пара. Я хочу прочесть посвящение Юджину. Стихотворение, которое называется «Звуки музыки». Проснулись бульвары, запахло весной. Сыграй на гитаре, мой друг молодой. Пусть нежная гамма расскажет опять о том, что словами нельзя передать. Басов переборы и не торопясь, мажорных аккордов прекрасная вязь. Аккорд за аккордом, струна за струной. Сыграй на гитаре, мой друг молодой. Навеяла музыка красочный сон. Я молод, как ты, я красив и силен. Пою и играю, гитара звеня, повсюду меня окружают друзья, и юные нимфы порхают вокруг, заслышав мелодии ласковый звук. Глаза открываю, конечно, я сплю, друзья окружают, но я не пою. Я тихо внимаю гремящим басам, и душу мою наполняет бальзам. Звучит твоя лира, и радостно мне все ценности мира в дрожащей струне. Пусть мир этот старый внимает со мной. Сыграй на гитаре, мой друг молодой. Уйдем мы когда-то с земного лица. У музыки нет и не будет конца. Она в шуме ветра и в пении птиц, в соленой слезе, что скатилась с ресниц, в победных фанфарах и в плясках лихих, и в шепоте не жарком, когда на двоих. Мы жизнь открываем опять и опять той песней, которую пела нам мать. Струна за струной, за пассажем пассаж. Мой друг молодой, это свадебный марш. Когда это было? Волнение и страсть. У музыки сила, у музыки власть. Живем в мире звуков от А и до Я. И реквием грустный наш главный судья. Играй же, мой друг, я пока еще жив. Пусть радостным будет твой главный мотив. Гитара знакома, волнует мне кровь. Ты даришь мне снова мечту и любовь. Божественным даром отмечен судьбой. Играй на гитаре, мой друг молодой. Спасибо. А музычка моя? Моцарт в легком опьянении шел домой. Было дивное волнение, день шальной. И глядела веселым оком на людей. Композитор Моцарт, Вольфганг Амадей. Круг него был листьев лип и легкий звон. Та-та-та, тили-тики дул он. Да, компания, напитки, суета. Но зато дуэт для скрипки и альта. Пусть берут его искусство задарма. Сколько
только требуется чувство и ума. Композитор Моцарт, Вольфганг фон Гаас, сколько требуется, столько и отдаст. Ох, и будет Амадею дома в лед, и на целую неделю черный лед. Ни словечка, ни улыбки, не мота, но зато дуэт для скрипки и альта. Да, расплачиваться надо на миру за веселье и отраду на миру, за вино и за ошибки до чиста. Но зато дуэт для скрипки и альта. Вдруг не вовал листьев лип и легкий звон. Тара-тара, тили-тики, думал он. Да, компания на битке, суета. Но зато дуэт для скрипки и альта. Для чего ты дрался в баре? Для чего стрелял курчавый? Посмотри, как снег распарен под твоей кровью ржавой. Он томится белой пробкой в синей дырке пистолета и дымится алой трубкой из-под черного жилета. И скользят мои полозья и серьезные, и тверезы. Барин ленет, склоняясь к березе, Саня ждет у той березы. Парень ляг на мех соболи, даром врут, что африканты в русском поле, в русской боли. Русские же секунданты, господи. Да что же это, нечто раненому в пузо? Уходить тебе со света через подлого француза. Мы возьмем тебя по крышке, мы уложим, мы укроем, мы споем, как пел ты в книжке, мчатся весь сырой зароем. Эй, копыта, по настилу мчись, обида через морику, и накидывайся с тылу на беспомощную тройку. А пока за чаркой бойкой под перепадет рускальной тесной утке с судомойкой забавляются квартальной. И не чуют их вещами, что дрочим на колымаге пишет кровью завещание по сугробистой бумаге. Для чего ты дрался, парень? Для чего стрелял курчавый? Посмотри, как снег распален под твоей кровью ржавой. Thank you.
Now the time has come to part, the time for weeping. Vaya por Dios, my darling. Vaya por Dios, my love. Now the village mission bells are softly ringing. If you listen with your heart, you hear them singing. Vaya con Dios, my darling. Vaya con Dios, my love. Wherever you may be, I'll be beside you. Although your many million dreams away, each night I say a prayer to guide you, to hasten every lonely hour of every lonely day. Now the dawn is breaking through our grave tomorrow, but the memories we share are there tomorrow. Vaya con Dios, my darling. Vaya con Dios, my love. Wherever you may be, I'll be beside you. Although your many million dreams away, each night I say a prayer to guide you, to hasten every lonely hour of every lonely day. Vaya con Dios, my darling.